Привет! Как вы видите, мы прикормили смарт оленя, оставили у нас в студии, и дальше лампочка мигает, потому что мы сообщаем вас, стартап шоу продолжается, а значит дальше вещаем о таких интересностях, как картонный раскладной стол для ноутбука. Чему Лоу перестав коллекционовать усиляки сорочки? А еще почему вы получаете подарочки? Ответ: ну вы получаете подарочки за свою любознательность и внимательность, если правильно отвечаете на вопросы викторины, вы, конечно же, да, их получаете немедленно. Ну а просто сейчас будем спілкуватися уже про Джуда Лоу. Справа в, в том, что он занимался снимался у суперведомых голливудских боевиках, это и талановитый мистер Рипли, и Шерлок Холмс, и і... Шерлок Холмс. О, да. И кстати, между прочим, знаете, что у каждой звезды есть некие свои тараканы в голове? Так вот, тараканы в голове Джуда Лоу говорили: будет символично, если ты после каждой а, сцены, где твой герой умирает, а, оставляешь себе, значит, рубашечку, так сказать, на память. Но был один момент, инцидент, который случился на съемках фильма «Талантливый мистер Рипли». Может быть, вы помните, там а, Джуда Лоу-героя убивают в лодке. И это происходит, и представьте себе, на самом деле произошло так, что Джуд Лоу во время этой съемки сломал себе ребро. А после этого он продолжил сплаковаться со своим тараканом? <laughs> ну, после этого тараканы ему сказали, Джуд Лоу, не оставляй <laughs> эту рубашку ни в коем случае, иначе это какой-то фейл будет происходить Но Это просто дальше. будет негативный знак, Это, будь ласка, не с сорочки. Після того він вже бросив то діло. І, мабуть, вже знімається у таких фільмах, де є супер хеппі М. Мага новина. Новий бомбічний смак кокосу, Коконат Мікс та червоні чашки від нескафетри в одному. Відтепер винагорода за вашу уважність. Легке питання озвучимо вже за мить у стартап-шоу на М1. Лапдек. Вам говорить? Это слово. говорять? Оказывается, это компью, э, ком, компьютерный стол картонный, между прочим. Он выдерживает тяжеленный ноутбук. Да, и весит, кстати, он 340 граммов и совершенно не нуждается в предварительной сборке и склейке и складывается всего за считанные секунды. При этом он выдержит вес 37-дюймного телевизора с плоским экраном и 11-килограммового лазерного принтера. О май гад! у вашей хате, обовязково! Ну, это так, я жартую на справе. Справа в том, что она коштует лишь 10 баксов. Розумные боксерские рукавички. Це круто. Отже, iPunch панч, с собой датчики kā ir eksulēt cilu un uh, tipu. Наносеного удару і після цього вони передають інформацію по Bluetooth на смартфон для подальшого аналізу. ПО дозволяє оцінити те наскільки правильно спортсмен проводить прийоми, чи достатньо енергії вкладає в них і підтримуються мобільні пристрої на базі iOS і Android. А ось щодо вартості, то 149 баксів. Якщо ви дійсно хочете займатися так настільки професійно, то вам доведеться викласти подібну суму. Ну ніякого деструктива в нашій студії у нас ведь тільки креатив, фан і веселе настроєння. Далі кстати, між прочим. Предлагаем самым умным подходить ближе к экрану, так как я сейчас буду задавать вопрос. Саня, не подсказывай, пожалуйста, привлекательным зрительницам. Итак, какая компьютерная программа получила свое название... Олень, не смотри! Какая компьютерная программа получила свое название от имени римского императора, которому приписывает участие в Великом Римском э, пожаре? Итак, первый вариант. Final Cut Pro. Nero Burning Rome. Или же Эбби Файн Ридер Надеемся, что олень вам не подсказывал Иначе все наши старания просто канут в лету и никуда Ну а сегодня мы поспілковались с основником проекта Бюрокрафт Такого звато Крылова Стехин Он рассказал, как старые вещи притворить на Олене А то нынче прикольные арт-объекты Я видел очень классную штуку, когда э, старый стул был приделан к стенке И это была вешалка Uh, ah. то есть, ну, вот, это, это прикольно А также мы продолжаем деструктивно влиять на мозг наших звезд и артистов И задаем им совершенно каверзные вопросы Сегодня это был, кстати, что там у нас сегодня был, манчкин <фиш> Жители Рикьявика, наверное, так выражают свои эмоции Маркеткин <mu> Какие-нибудь китайские пирожки Разновидность Димсамба. Есть манечка, а у нее есть манчкин Наверное, это какой-то воришка Маечкин. Ворует золотишко Чекин где-то там в Новой Зеландии. Манчкин, это какой-то такой э, бруклинский рэпер, такой, эй-яу, эй this is Манчкин. И мы у нас поедем. просто музычная битва. Какую-то песню у знаешь про Оленев. А всего, их всего две. Мы поедем, мы помчимся на оленях утром а, а ну, ты например, Олени, Олени, на Бритии на Олени. Так, я взортаюсь до украинцев. Пишите больше песен. Мы будем их спевать на стартап-шоу и презентовать ваши смарт-песни. Ну, а просто сейчас мы для вас отпрацювал Олень, а також Лайка и я не стараюсь. Ну, да, в общем, ждать вас будет больше всего именно Сани и именно я, потому что Оленюшка остается у нас в студии. Давайте Будемо розбиратися, коли ми з вами побачимося. Отже, ми побачимося завтра о 14-й годині. Також 16-й, 17-й. І за цей час ви дізнаєтеся про нові е, додатки, нові стартапи, поспілкуємося з розумними людьми, які будуть вас надихати на, на рекорди. О. А ви просто на самом ділі зараз закривайте закриваєте свої глаза і представляйте, що вже завтра ми в 2 часа зустрічаємося з вами. Bye. Bye -bye. Помаши ручки.